Любка, я тебе говорю, живи одна. Может, потом какой путный подвернется. А этот вдруг воровать начнет, тогда что? Что? Я говорю, воровать-то он кинется, тогда что? Ну что тогда, посадят. Доедешь, пиши. Поторопи бомбилу, пусть поспешит. Твои глаза, как в рекламе, виши. Смотрю в них и камень с души. Если спросят, не знаешь меня, скажи. Как отпустят пули в двери сквозь этажи. Слови такси, пусть поспешит. Доедешь, пиши. Доводилось изучать пол детально, горизонтально, но видно, что ты не до